друзья! Привет всем! Смотрите, кого я встретила! Привет! И вот еще один. Привет, друзья! Смотрите, кого я встретила! Да, это наш серенький котик, которого мы с вами всегда кормим, и его друг. Они сидели вместе, и я решил, что кормить их нужно тоже вместе. Серенький котик нас уже не боится, дается гладиться, а другой котик нас чуть побаивался, но ничего страшного, он все равно покушал. Ребята, к сожалению, у меня сегодня не было с собой мисочки, мне пришлось котиком вывалить еду на пол. Ребята, участвуйте в нашей акции добрых дел. Присылайте фото с акцию добрых дел к нам в Телеграм. Ребята, не проходите мимо животных, которые живут возле магазинов, они могут быть очень голодными. А также в своем телеграм-канале я уже опубликовала новую рубрику. Переходите и смотрите, она будет очень интересная. Я уверена, вам она понравится. И делайте добро вместе с нами. Ну а в нашем телеграме уже 5320 человек. Большое вам за это спасибо. Ну что, ставим новую цель. О ней я расскажу в следующем ролике.